Однокомнатная квартира, улица Красноармейская, 7 минут от моря по парку. Парковая зона, на море по прямой, через парк. Удобный район, рядом рынок, супермаркет, кабельное телевидение, Wi-Fi, кондиционер, все удобства. На 2-3 человека. Этот диванчик раскладывается. Здесь душ, стиральная машиночка, вода круглосуточно. В общем, есть все для комфортного отдыха. Приезжайте к нам на отдых в Алушты.